Коля Шульга. Родился Коля в станице Кисляковской Кущевского района. Учился в 8-летней школе номер 18. Когда началась Великая Отечественная война, исполнилось ему 11 лет. В 1941 году ушел отец защищать родину и погиб. Семья тяжело переживала смерть отца. И стал в семье вместо отца 11-летний Коля. Чтобы помочь родным, пошел работать в колхоз чабаном. Война все ближе к Кисляковской. Оккупировав станицу, фашисты расправились с советскими людьми, боялись их связи с партизанами. Коля решил мстить врагам и за гибель отца, и за все злодеяния фашистов. Он был счастлив и горд, когда установил связь с партизанским отрядом. Мальчик начал выполнять задания народных мстителей. Стало у оккупантов оружие исчезать. Начались аресты, допросы станичников. Оружие Коле удалось переправить партизанам. По заданию командования отряда Коля перерезал главный телефонный кабель. Он связывал гитлеровские воинские части со штабом. Связь прервалась. Этим воспользовались партизаны, совершили нападение на фашистское воинское подразделение. И снова массовые аресты, допросы. На одном из них кто-то из жителей станицы, не выдержав пыток, предложил повреждение кабеля, дело рук Коли Шульги. Он был немедленно арестован. Его подвергли жестоким пыткам. Фашистам надо было узнать, чье задание выполнял Коля, где лагерь партизан. Юный патриот ничего не сказал врагам, не выдал товарищей. После многочисленных допросов, так ничего не добившись, измученного и изуродованного Колю фашисты столкнули в яму, закопали живым. Коля Шульга прожил жизнь короткую, яркую, как звездочка в ночи. В станице Кисляковской Кущевского района сооружен обелиск юному герою.